привет! В эфире программа «Пропеллер». Всем привет! Привет! А первый сюжет у нас посвящен прекрасным животным. Наш корреспондент Анастасия Гриневецкая побывала на соревнованиях по ездовому спорту, где хозяева собак вместе со своими питомцами соревнуются с другими. Ну, а самое главное, это, конечно, не победа, это главное тусовка. Что примечательно, соревнования проходят в 5-й раз. Замечательно, что это все проходило на природе. Для собак это очень прекрасно. Можно все побегать, понюхать, да, поваляться на травке. Я думаю, от этого удовольствие получили не только собаки, но как бы и их хозяева. Я бы добавил еще бы конкурс, где ты бежишь со своей большой собакой. На руках. На руках. А что? В одну сторону тебя собака везет, назад уже несешь ее ты. По чесноку это гораздо полезнее с точки зрения фитнеса, спорта и так далее. Ну и собака себя прекрасно чувствует. Думает, ну я тебя двуногие 2 километра тащил, и теперь твоя очередь. Все нормально. Всем привет! В этот солнечный день мы посетили очередные соревнования по ездовому спорту «Летний догдрайвинг». Вперед, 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 Вот буквально закончили минуту назад гонку. Ну, короткая, 1 километр. Это не очень длинно, в принципе. Расскажите, в какой дисциплине вы принимали участие? Дисциплина кани-кросс, бег с собакой на 1 километр. Ну, собака должна быть обучена для этого, чтобы тянуть. Не все сегодня собаки тянули хорошо, я видел. Ну, первый раз, может быть, поэтому. В прошлый раз было мало, говорят люди, я не участвовал первый раз. Но сейчас уже женщин очень много, мужчин 13, правда. А расскажите о сложностях этой дисциплины. Я вообще новичок, мне просто самой тяжело бежать, собака бежала и бежала. Поспевать надо за ней, и самой физически нужно быть развитой. Ну, особо не готовились, мы просто вот с ребятами сюда периодически приезжали, смотрели, как собака себя поведет, будет ли она тянуть. Но она у меня смышленая, сразу же поняла, что вау, можно тянуть, что ей не надо идти рядом. Когда люди общаются с животными, мне кажется, это всегда позитив. Все поучаствовали, и дети, и мужчины, и зрелищно это очень все. Вперед, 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 вперед! Также помимо классических дисциплин вы можете увидеть, как собаки тянут груз и сопровождают велосипедистов. Я в горку не заеду! Расскажите, пожалуйста, про своего друга, с кем вы сегодня участвуете. Немецкая овчарка, Гаврош фон Штеффелд. Он любит бегать очень. В какой дисциплине вы участвовали? Байк-джоринг, велосипедист, бегает с собакой. Собака должна тянуть велосипед или бежать рядом. Трудности были в том, что дорога была очень неровная. Собаку очень сложно тормозить во время движения. А как ваша собака реагирует вообще на такие мероприятия? Ему очень нравится выезжать на природу, общаться с другими собаками и тем более участвовать в спортивных конкурсах. А это мой старый друг, да? С ним мы познакомились на зимних соревнованиях, очень подружились, даже лапой он меня по лицу когда-то гладил. Такой красивый! Вот он у нас еще также участвует на летних соревнованиях. Маламут, 4 года, Бектор, рыжий. Еле стартанули, но к финишу хорошо пришли. Удочка идет, чтобы эта веревка в колесо не попала. И потяг идет, шлейка одевается собаки, и вот сюда прицепляется, и все, погнали. Картинг – это 4-колесный карт и 2 собаки. Сложности в том, что собак сразу несколько, и если собаки не привыкли стоять в упряжке, то они могут с непривычки бегать в разные стороны. Там надо специальное снаряжение иметь, чтобы собаки спокойно прошли дистанцию. Расскажите, в какой дисциплине вы одержали победу? У нас первое место в литпулинге. Это перенос тяжести на расстояние. Сложность дисциплины в том, что нужно очень просто тяжелый вес перенести. Благодаря тому, что у нас кожик сам по себе мощный, он хорошо тянет, рвется в бой. Мне кажется, он счастлив. А так, я думаю, что он заслужил вкусняшку. Кстати, сегодня я сюда пришла не только с нашим оператором, но и со своей любимицей Пипой. Это Ши Тзу. И сейчас нас ожидает забег на каблуках.
Расскажите, как ваша собачка к этому отнеслась? Как видите, спокойно, на руках ей комфортно. Какая разница, стою я или бегу? Расскажите, пожалуйста, о дальнейших планах. Планируем уже выходить на российский уровень, да, это, наверное, уже года через 3, наверное. Будем выезжать в Приморские края для участия. И, может, когда-нибудь, через 2-3 года, какой-нибудь этап можно у нас проводить. Природа позволяет, и лето есть хорошее, и зима длинная, которой можно заниматься. А как вы заметили, ездовые виды спорта развиваются, становятся массовее и интереснее. И мы с нетерпением ждем следующих соревнований. И наш второй сюжет – это снова опрос. И этот опрос подготовил наш юнкор Каро. Он решил спросить у людей, что они думают про путешествия, что им запомнилось из путешествий. Тема о наболевшем, да, путешествия, когда мы поедем в отпуск. Для меня путешествие сразу подразумевает преодоление какого-либо расстояния пешком. Вот, то есть у тебя там огромный рюкзак с припасами, всем необходимым, и ты идешь из одной точки в другую. Такое приключение – это как бы путешествие. А вот когда у тебя есть перелет, 2 часа посидел в самолете, руки за голову, почитал книжку, поспал, потом прилетел до места отдыха, и там остаешься где-то в отеле или недалеко, может быть, от моря. Но для меня это не совсем путешествие. Если человек часто путешествует, то он очень быстро развивается. Если человек часто путешествует, значит, он хорошо живет. Если человек хорошо живет, он не стареет. Так что больше путешествуйте и не старейте. Всем привет! Вот и настало долгожданное лето. По всему миру люди начинают активно путешествовать. Давайте узнаем, в какое путешествие хотели бы отправиться жители нашего города. Расскажи про свое самое незабываемое лето. Я свое самое незабываемое лето провел на Мальте. Купил билеты, друзья предложили, я начал сразу копить на билет. Съездили, отдохнули хорошо на 2 недели. Свое самое забываемое лето это было в Твери. Чем запомнилось? Достопримечательностями. Это было в Сочи. А чем запомнилось? Я прыгнула с 25 метров. В Америку, скорее всего. Геленджик. Картинка, как в фильмах. Море. Я никуда не ездил из города. А я не путешествую. Пока. Болгарию. Да, в Болгарию. Море. Да, море, люди добрые. Да. Культура вообще крутая. Корея, там асфальты хорошие. И в армию ездил. Там отлично, короче. Я был на концерте Шарм СС в Москве. Куда бы хотели отправиться этим летом? В Испанию. Разве что в Америку. Этим летом хотел бы, конечно, не знаю, куда угодно отсюда уехать. В Египет. Куда-нибудь отдохнуть к морю. Почему к морю? Чтобы поплавать. В Иерусалим. А почему? Священная земля. В Венецию хотела бы. В Америку. В Питер на фест какой-нибудь. Я бы еще раз в армию сходил. Посоветуй что-нибудь нашим зрителям, что обязательно нужно делать во время путешествий. Отдыхать и веселиться. Финансовое положение, конечно, должно быть хорошее. И настроение. Развлекаться, гулять. Жизнь одна. Обязательно изучать историю, вникать в суть дела. Да. Меньше фотографировать, наверное, в Инстаграм заливать, чтобы другим завидно не было. Крем от загара. Самое главное соблюдать законы, и все будет нормально. Не забывайте паспорт. Отдохните там за меня. А наш третий сюжет сделал наш любимый, один из старейших корреспондентов Вячеслав Брешев, мастер своего дела. Я думал, ты сейчас скажешь Вячеслав Брешев-младший. Слава у нас давно стал приверженцем фундаментальной науки, и наш третий сюжет посвящен его экспериментам. И в области не чего-нибудь, а кулинарии. Девочки и мальчики и собаки собачки любят мороженое. И жидкий азот. И Славик в последнее время просто стал мастером жидкого азота, и поэтому наш третий сюжет посвящен тому, как он готовит при помощи жидкого азота мороженое. Есть переживание, что жидкий азот это вредно, но на самом деле мороженое, которое делает Славик Брешев, точно такое же, как и обычное мороженое, и вреда оно приносит столько же, как и обычное мороженое. Это очень грамотно с диетологической точки зрения подвела. Давайте посмотрим наш третий сюжет, который подготовил Вячеслав Брешев. Смотрим. Это был жидкий азот.
Дорогие друзья, всем привет! В эфире очередная кулинарная рубрика нашей телепрограммы. На улице жара, лето, и согласитесь, хочется как-нибудь охладиться. А самое любимое детское лакомство, которое охлаждает, это что? Мороженое! Мороженое у нас будет состоять только из натуральных ингредиентов, и для этого нам понадобится сгущенка, сливки, нет, вот так, сливки. И чтобы попробовал я и мой оператор, мы приобрели 400 мл 20% сливок. Мы берем вот такую вот миску и выливаем. Пахнет детство. Добавляем сгущенку. Напоминаю, мы ее добавляем для вкуса. Думаю, полбанки нам хватит. Сейчас нам надо скрестить сливки и сгущенку. Все это дело мы размешали, и, наверное, осталось это отправить в морозилку. Но это неинтересно, это очень долго, а мороженое хочется прямо сейчас. Поэтому мы нашли выход, а именно, встречайте, наш дорогой гость и наш дорогой друг, жидкий азот. Отлично. Хотелось бы сказать, что температура жидкого азота составляет минус 196 градусов. Вообще жидкий азот, он не имеет ни вкуса, ни цвета, ни запаха, но он очень опасен. Но если уметь с ним дружить, то эта опасность, она сводится к нулю. Надо мешать постоянно, непрерывно, потому что азот замораживает все то, что есть в миске. И просто это может превратиться в лед. Еще азота. Обычно, когда детям это делаю своим, они вот прям визжат. Ну, в смысле своим, я вот работаю просто в этой сфере. Ну, кстати, очень красиво получается, да? Вот как не любить кулинарию? Ты же, считай, художник, ты же творишь мороженое, пульк. Это абсолютно безопасно, это опасно вкусно. Ну, а мы приступаем к закладке. За красоту не отвечаю. Ну что ж, друзья, пробуем наше азотное мороженое. Оно очень аппетитно выглядит. И время дегустации. Это очень крутое, натуральное мороженое со вкусом сгущенки. Это была кулинарная рубрика Пропеллера. Всем отличного и не жаркого лета. Ну, реально вкусно. Угу, все. Напоминаем вам, что у нас есть прекрасное сообщество ВКонтакте Проб ТВ, где вы можете оставить комментарии на наш счет. Еще у нас есть что? Инстаграм И YouTube. Оставляйте комментарии, ставьте лайки, делитесь. И мы обязательно с вами встретимся на просторах интернета, пересечемся. Ну а с вами мы увидимся ровно через неделю. Для вас работала команда Пропеллера. Всем пока. Всем пока. Пока. Tell all your friends, they'll lock you up in the pen. If you're rating my life, give it 10. But it remains to be seen if you've got what it takes to be queen. Just get your race to my door and don't ask for the chance from the queen. Are you clean? Get in your head and ride me down for a dream. Slip on. Якутский колледж инновационных технологий приглашает школьников 9 и 11 классов получить престижные специальности: сервис на транспорте, операционная деятельность в логистике, право и организация социального обеспечения, земельно-имущественные отношения, экономика и бухгалтерский учет. ЕКИТ. Будущее в твоих руках.